Эфир нашего канала продолжает выпуск новостей. В студии Сергей Михедов. Здравствуйте. Коротко о темах выпуска. Владимир Путин поздравил россиян с годовщиной возвращения Крыма. Высказался президент и относительно снятия ограничений по ковид. В поселениях Алданского района начали санитарную уборку территории. В этом году изменились сроки мероприятия. Самая высокая концентрация красавиц замечена в Южной Якутии. Отборочный этап конкурса красоты провели в Нерюнгри. Владимир Путин поздравил россиян с годовщиной возвращения Крыма. Президент выступил на стадионе Лужники в Москве на концерте, посвященном этому событию. Глава государства подчеркнул историческую важность территории для страны. Здесь находится сакральное место, центр формирования нашего духовного единства, которое в конечном итоге легло в основу формирования русской нации, заявил Путин. Президент отметил, что предстоит еще многое сделать для развития региона. Мы любим Россию! Вот именно эта любовь к родине, которая находится в крови, в характере, в генах нашего народа, она делает нас сильными, объединяет вокруг общих задач. Мы многое сделали, но многое предстоит еще сделать и в России в целом, и по развитию Крыма и Севастополя. Мы это понимаем, но мы сделаем это, потому что мы единая, большая, мощная сила, потому что мы вместе. Поздравляю вас с праздником! С днем воссоединения Крыма и Севастополя с Россией! Будьте счастливы! А на встрече с представителями общественности Крыма и Севастополя Владимир Путин призвал не считать оконченной борьбу с коронавирусом и продолжать соблюдать меры предосторожности. По словам президента, касательно снятия ограничений в России ситуация лучше, чем во многих других странах мира, в том числе в Европе, где вводят жесткие локдауны. Президент добавил, что в стране идет вакцинация, исходя из этого будет строиться отпускная кампания, развиваться внутренний туризм. Глава государства подчеркнул, что российские власти при этом будут руководствоваться требованиями санитарных врачей. Нельзя считать, что все закончилось, подчеркнул президент. Тем временем в Якутске продолжается форум университета и развития геостратегических территорий. На круглом столе ректоры вузов страны рассмотрели роль и задачи научно-образовательных консорциумов в обеспечении территориальной целостности, безопасности страны и реализацию национальных проектов. Дали прогноз развития высшего образования в условиях роста неопределенной среды, а также рассмотрели стратегические инициативы университетов. Модераторами стали Евгений Сжонов, научный руководитель Центра научно-образовательная политика, и Михаил Алашкевич, старший вице-президент ВПРФ. Якутия является одним из важных геостратегических регионов. Это регион развития Арктики и Дальнего Востока. В этом плане наш Юго-Восточный федеральный университет стал центром притяжения не только университетских людей, но и людей, связанных с наукой, с бизнесом и исполнительной властью. Мы очень рады, что форум приехал и принимает участие нашего форума президента Российской Федерации Александр Михайлович Сергеев. В поселениях Алданского района стартовали мероприятия по санитарной уборке территорий. В этом году период увеличили, рассказывает Руслан Павлов. Календарная весна в поселениях Алданского района ежегодно начинается с объявления санитарного двухмесячника по уборке и приведению в порядок территорий. В этом году период увеличили до 3 месяцев. К сожалению, 2 месяцев нам не хватает для того, чтобы привести населенные пункты в порядок. И в первую очередь это связано с большим количеством снега. То есть месяц у нас уходит как раз на уборку снега, и 2 месяца мы подчищаем несанкционированные свалки и другие места, которые требуют внимания. Подготовились к весенней уборке и главы муниципальных образований. В Алдане под особым контролем находится вывоз снега с площадок магазинов, ведомственных зданий и сооружений.
Есть проблема по складированию снега, да? Сейчас начнут возить и частные территории, и магазины. Работы находятся под контролем прокуратуры и дорожных надзоров, да? И поэтому на сегодняшний день задача выполнить все в установленные сроки. За ходом санитарного трехмесячника следят контролирующие органы. Особых приоритетов по зонам ответственности не обозначено, но под зоркое око подпадают все направления. Как и в предыдущие годы, ко всему без исключения, то есть это начиная с мест временного накопления отходов, заканчивая несанкционированными свалками, которые будут ликвидированы. Первый весенний месяц, как правило, уходит на расчистку территории от снежных заносов. Затем приступят к уборке мусора в парках и подведомственных зонах. Руслан Павлов, Георгий Баранов, Алдан. 5000 тонн груза отправили для подразделений «Алроса» сотрудники Усть-Кутского отделения УМТС. Без работы зимой не сидят, но уже ждут навигацию. Функции не меняются в зависимости от сезона, но летом темп значительно ускоряется. О доставке грузов в зимний период в материале наших коллег. Еще одна машина уходит на зимник. Отсюда с Усть-Кутского отделения МТС с начала зимних грузоперевозок снабженцы отправили 5000 тонн. В межнавигационный период отделения – большая перевалочная база. В зимний период мы перерабатываем также груз и отправляем его зимникам. То есть тот груз, который необходим компании именно в срочном порядке, мы отправляем зимникам. Подготовка к навигации начинается уже в весенний период. Всего лишь 15% всего груза доставляют на базу в Усть-Куте на машине. Большую часть завозят по железной дороге. Облегчает работу с вагонами и собственный локомотив и ЖД-пути на всем протяжении базы. Одновременно снабженцы могут обрабатывать до 10 вагонов. Навигацию мы перерабатываем, в основном вагон, пароход, склад. Сейчас у нас идет вагон, автомашина, склад. И погрузка идет на автомобильный транспорт для доставки его туда, в район Мирного, Удачного. Весь груз, за исключением сыпучего, идет через Усть-Кут. Это широкая номенклатура, поэтому база оснащена под любой вид. Есть 3 портальных крана, 4 козловых, технологический транспорт. Абсолютно вся техника будет задействована в навигацию, поэтому к ней уже готовятся. Функции базы хоть и не меняются в зависимости от сезона, но летом темп значительно ускоряется. Зимник близится к завершению, то есть до 1 апреля, и начнется плавное накопление на летний период. В настоящее время все подготовительные работы, связанные с ремонтом перегрузочной техники, проведены. Основная доля отгрузки и наиболее напряженный период, конечно, приходится на навигацию. Работа снабженцев 7 дней в неделю без выходных. С началом речных перевозок сотрудники отделения перейдут на круглосуточный режим. Олеся Васева, Ксения Некрасова, Виктор Горелов. Телеканал «Алмазный край». В Якутском музее имени Ярославского открылась выставка «Ленский район. Вехи истории». Она посвящена 90-летию района и 100-летнему юбилею образования Якутской АССР. На сегодня в залах музея Ярославского были организованы и поставлены 11 выставок муниципальных образований. Экспонаты несут большую историческую ценность, так как свое начало берут еще с 19 века, отмечают сотрудники музея. Часть из них представлена фондом Ленского историко-краеведческого музея. В основном это предметы нашего Ленского историко-краеведческого музея. Также в формировании выставки нам помог сам Государственный Якутский исторический музей. Фондовый отдел предоставил свои экспонаты, касающиеся истории нашего Ленского района. Это и археологические находки, и предметы быта, и многое другое. Также помощь оказали в создании выставки наше Ленское землячество в городе Якутске. Они предоставили нам большое панно, выполненное мастерицей, уроженкой нашего Ленского района. Жители, которые проживают сейчас в городе Якутске, смогут в течение месяца прийти, посмотреть. В Нерюнгри завершился отборочный этап конкурса World Russian Beauty. Ранее отборы проходили в других регионах, либо на интернет-платформах. О гостях и красоте жительниц Южной Якутии Ирина Кичигина. Именно нерюнгринские участницы в прошлом году завоевывали на конкурсах красоты самые высокие титулы. Это гран-при конкурса «Супермодель Интернационал», «Миссис Мира», «Юная мисс Россия», «Юная мировая красавица», «Миссис Европа» и другие.
Модели получили приглашение на участие в показах от известных дизайнеров, а победители отборочного тура получат возможность представить республику на фестивале Russian Beauty в Москве. Были представлены все возрастные категории от 5 до 30+. Это Little, Mini, Тины, Янги, Мисс и Миссис. В рамках фестиваля пройдут множество конкурсов. И конкурс моделей, юная Мисс Россия, и Мини-Мисс Россия, и Миссис Россия пройдет. Для оценки участниц были приглашены представители СМИ, угледобывающих компаний, Нерюнгринского женсовета, фотографы, а также почетные гости из Москвы. Это организатор конкурсов красоты не только в России, но и в мире, президент конкурса Russian Beauty Вадим Хусаинов, двойник Стаса Михайлова, артист оригинального жанра Николай Васильев и шоумен Степан Менщиков. Москвичи отметили высокий уровень организации мероприятия. Мне все очень понравилось. Очень четко, технично, без всяких симпатичных пауз. Профессиональный ведущий, замечательные гости, зрители благодарные. Это очень здорово. Самое главное, это у нас участницы. Мне понравилось, что здесь присутствовали участницы разных возрастных категорий. Украшением праздника стали творческие номера как от нерюнгринцев, так и от гостей. В финале отборочного тура каждый участник поймал свою минуту славы. Все получили титулы, звания, дипломы и ценные подарки. Ирина Кичигина, Сергей Козюра, Нерюнгри. К этому часу это все новости. Берегите себя, не забывайте носить маску, обрабатывать руки, соблюдать безопасную дистанцию. Увидимся чуть позже.